І до флотських подій практично кожен навчальний рік у життєдіяльності українських військово-морських сил відмічений особливими досягненнями в організації бойової підготовки. Командувач ВМС України адмірал Віктор Максимов розповів нашим журналістам про цьогорічні досягнення підрозділів військово-морських сил України та повідомив, що завдання бойової підготовки на сьогоднішній день виконані у повному обсязі. Ну, вперше для українського флоту я вважаю так, що Рик выдался непростым и очень напряженным. Но я пожалею, он был успешным. Боевая подготовка в первом пиврище действовала в условиях нестабильного финансирования. Я еще раз скажу, что в первом пиврище с грудня почем в основном проводились маловытратные заходы, и подготовка пунктов постельно изыскалась, одиночная подготовка и базовая подготовка кораблей или таких. Основные усилия были в этот период фокусированы на недопущении снижения уровня особового особого склада и обеспечение подготовки и несения боевого и специального чергования, и обеспечение вывожа безпеки, кораблів, баз и складов таким чином нам удалось обеспечить готовность військово морских сил до проведення интенсивной и насыщенной подготовки в липне и жовтне 2010 года масштабные заходы боевой подготовки, які дивлячись на умову обмеженого фінансування, все таки нам вдалося провести как я уже сказал, что было для нас головная задача подготовки – это учиться в навчании, мирных навчаний. Но в плане боеподготовки ЦРИК стал, в первую чергу. я хочу сказать, что повысилась наплавность кораблей. Если в прошлом росте у нас средняя наплавность кораблей была, доходила до 15 дней, то в этом году в 2,5 раза повысилась. Повысилась летная подготовка, повысился морской и полевой вышкал мы в этом роде принимали участь в богатых навчаниях. и только практические действия нам позволили подойти к итогам года с хорошими и обидными оценками. В целом поставленные задания флоту министром обороны и начальником генерального штаба были были выполнены. Конечно, у нас есть успехи в первом чергу, что наплавность наших кораблей увеличилась в два с половиной раза. Летчики летали на уровне прошлого Року, морская пехота и войска Берегорды нарощили свои усилия. Также сбившись интенсивность водения боевой техники. Это благодаря тем навчаниям, которые мы провели в течение Року. Есть, конечно, недолики. Я на них и на подведении писанка останавливался. Поэтому, конечно, головная мета моего, как, меня как командующие, это как можно чаще выходить в море, как можно чаще в морской пехоте просевать в поле, а летакам бути и по витре. В критерии захода на итогов 2010 года было проведено учение взаимодействия 2010. Самое главное, что в этом учении принимали участие не только висково-морские силы, а также повитренные силы и сухопутные войска. Вот это самое основное головное задание мы отработали взаимодействии с иншими видами сбройных сил. Ну и также я хочу сказать, что на взаимодействии у нас принимали участие били 24 кораблей, били 7 летаков, 3,5 тысячи особого склада и били 300 единиц автомобильной и бронетанковой техники. То, чем мы достигли, первое, что мы отработали комплексное огнево береговых целей. Відпрацювали, відпрацювали взаємодію корабельно-ударних корабельно-тактичних груп, корабельно десантних груп. Відпрацювали висадку морського десанту на необладне побережжя і э, провели батальйон тактичного навчання першого батальйону морської піхоти. Зараз військово-морські сили забезпечені контрактником на 59%. Я маю до контракту службу. Ну, честно скажу Витверта, У нас есть проблема с контрактниками. Конечно, в краще бог было так, чтобы ослужил, например, матрос на корабле и потом пошел на контракт за службу. Но, на жаль, пока этого не совсем получается. У нас есть корабли, которые на 100% укомплектованы контрактником. И я беседовал с командиром корабля ему намного краще. Самая главная задача в первую очередь, я уважаю так, что контрактники должны призываться не после школы, а после того, как отслужат хотя бы рик или два в висково-морских частинах или в, в, в сухопутных частинах. Это не только моя думка, но это думка нашей, нашей висковой рады. По работе офицерским составом. Зараз вот ту заботу, которую проявило керамизм державы, подняла уровень заработной, за, заработной плотной. Офицерские кадры, прекратилось отток офицерских кадров. И наша наше самое, самое главное задание – это триматы офицерские кадры. Это наше майбутнее. И нам треба сделать все для того, чтобы они залишили на службе. И, по-первых, хочу сказать, мне как командующему очень приятно, что президент Украины, верховный командующий, был из Збройних сил Перши на військово-морских силах. Он побывал на наших кораблях, был на дне військово-морских сил. И его, в своем выступе он на дне військово-морских сил сказал, что я повышу заработную платю висковым морякам и летчикам. Президент сказал, президент, президент заработал это питание.